Смотрим, значит, что поменялось за неделю. Так, вот этот стрёмный ШВВП провод сматывают обратно. Это просто свет. Вот такая система освещения, блин. Ноу-хау. И вон еще лампочка. И вот там что-то типа уже пошло на кухню. Какие-то провода на кухню. И тут было 4 гофра, теперь 5, еще куда-то один провод ушел. Что в ванной? Что-то ванная тут что-то. Фигня какая-то. Ну тут вообще не закончено. Вот эту розетку, я не знаю, правильно сделали или нет. Наверное, неправильно. Но если они по плану делали, то может быть и неправильно. Да, потому что тут туалет будет стоять. А розетка должна быть справа или слева. А, где-то я еще тут дырки видел под коробки расплаченные. Но это, наверное, не она. Вот это вот она. Вот тут что-то со стенами сделано. Сетка. Тут штукатурку. Для того, чтобы не трескались супокраски. Ну тут уже прям... Стены вот тут крашеные. Тут прям уже провод замуровали. До новый. Провода уже не видно, вон он торчит. Обогреватель жрет много электроэнергии. Провод. Так, провод. Что тут? ВВГ, ПНГ, Укркабель. 3 на 2,5. Тут хер поймешь, что тут внутри. Как-то так. Так, куча мешков лежит. И что, наверное, все, да, на этом. А ну тут на кухне что-то начали делать. Электрику. Что-то начали делать. А на балконе ничего не начали делать, да? Да, на балконе еще ничего не делали. Ну окей. Как-то так. Результаты работы за неделю. А вот это они тоже тут что-то сматывают. Тоже все эти переделки. Подоставали с гофры его он уже. Как-то так.